Он осознал, кого потерял, идет к тебе. Обязательно нажми сердечко, это создаст энергетический взаимообмен, и Вселенная быстрее услышит твои желания. Он сделал тебе больно, ушел, предал, молчал. Твое сердце до сих пор ноет, как незаживающая рана. Но сейчас его жизнь трещит по швам. Он теряет все. Самое главное, теряет тебя. Он смотрит на твои фото и спрашивает о тебе ваших общих знакомых. Он не спит ночами, вспоминая, как ты смеялась. Он не сказал тогда главного, но скажет очень скоро. В течение 5 дней он даст о себе знать. Это будет неожиданно, может сообщение какое-то, знак, разговор во сне, ну или даже самая прямая встреча. Ты ему нужна. Он возвращается не с пустыми руками, а с решением. Теперь я с тобой и до конца. Чтобы скорее притянуть его в свою жизнь, сохрани это видео и убедись в правдивости предсказания. Напиши в комментариях, закрепи намерение. Пиши «Истина исполнена» 128/72 для обмена позитивной энергией. А для детального просмотра ситуации пиши мне в Telegram, ссылка в описании профиля.